That's me. we <laughs> чего она достигается, скованность. За счет того, что зажатость в плечах, даже вот там, когда она начинала, когда начинала разминаться, вот она зажата сильно, свободная. Эта скованность создается в плечах и в ногах. И как ни странно, я вам сейчас скажу, я еще раз повторяю, особенно сейчас, видя то, что вы делаете, как я вот говорил про замах флаг. Я против того, чтобы вы говорили, работай ногами. И ребенок вот так вот делает, вот такой ребенок. Нельзя это. Нельзя. Он себя сковывает, этим. он не расслабляет, наоборот. Танцевать вот это, это смешно. Я повторяю, ноги педесиста это кошка. Вот такие ноги должны быть. А она вот так вот, вот так вот, вот так вот, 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 вот. Зачем? Более того, она же Представляете, сколько она тра та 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 То есть, да, надо работать ногами, но работать ногами мягко. Быстрее добежала, тут мягко, а не вот так вот все время. И скованность плечевой пояс. Вот когда вот так и вот так. Свободнее все должно быть проще. И мах это должен быть заканчиваться то, что я называю отмашкой. То есть хорошим таким свободным движением которая, которая присущи, в общем-то, любому человеку, который делает, будучи свободным. Кто кидает мяч вот так, мяч не полетит. Кто кидает мяч вот так, мяч полетит. То есть чем свободнее спортсмен, в том числе теннисист, чем свободнее я имею в виду, не тем быстрее он ударит. Быстроты пока нет маленькая, 8 лет будет и так далее и тому подобное. Но ее же нужно готовить. То есть нам нужна будет скорость в ней. У ней есть прекрасные ноги. Я уже это вижу. Есть набитость уже какая приличная, но она играет много. Все это есть. Что сейчас, на мой взгляд, главное? Сейчас мы посмотрим еще технически. Это раскованность плечевых суставов. Вот здесь в плечах верхней части пояса и кошачьясь нога. Вот я считаю, что и тренер, и огородник, и этот самый Амельченко должны, вы должны им это говорить, меня направьте, вернее, их направьте ко мне, я с ними поговорю. Нужна кошачьясь нога, а не легкая длительность. Понимаете? Кстати, говорю четко, нам не нужна легкая атлетика, и те, кто сейчас меня слушает, должны понимать, что я огородник и оменчик, а лекарь это ближе к цикличности, это ближе к чему-то спортивные игры и особенно теннис это другое. Вот, чтобы мы не ударились, это хорошие тренеры, прекрасные, все, чтобы мы не получили минус. Поехали. Справа. Давай, Маша, справа попробуем. Значит, обычно, а потом подкинь, чтобы она ударила, убила мяч. Понятно? Обычно. На она везет мяч. Вот она ловит мяч и везет его. А вот этого нет. Пусть мяч не летит быстро. Смотрите, о чем я говорю. Пусть мяч быстро не, не летит. вот это должно Вот это должно А она его бьет. Вот, бьет, везя его. Вот ловит и везет мяч. Ускорение в момент удара с отмашкой нет. Кто-нибудь понимает меня или все понимают? Повторяю, ускорения с отмашкой в конце нет. Есть везение, везет она мяч. Давай еще раз. так где-то вот так вот так нормально лучше всего как мы говорили вот так а слева вот тут ракета она, она опять таки вот где ракета должна вот, вот головка они а вот так вот это уже флаг повторяю и сто процентов утверждаю что это ведет к ошибке и ведет к тому, что вы не сможете ударить по мячу. поставить ракету увидела что мяч идет налево поставить ракету здесь а потом играет нет ракета тут и медленно но делать полностью замах тогда ритм а так ритма нет теряется ритм пойдет сюда а потом еще раз значит вот идет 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 бах нанес удар там двумя руками лет и то же самое справа идешь бах! бах! а вот так бах потом еще раз Понятно, да? Двойной замах убирать надо. Еще. Хорошо. А ну давайте. Забыла ударить, не забывай. Раз, еще одну. Это... Сейчас, сейчас, сейчас. подожди, Маша. Еще одну. Посмотри на начало. Не надо. Нормально. Смотрю в основном рисунок движения. Нормально, нормально, ничего страшного. Рисунок движения нормальный. Единственное, что опять-таки зажатость присутствует. Посмотрите, как она зажимается. Свободней, стоп. Свободно, легко, стань свободно, свободно, стань. Свободно и давай. Ноги, посмотри, ноги прямые Смотри, мягкие ноги, мягкие должны быть. А тем более, когда ты подкидываешь мяч, о, хорошо. Отлично. Но, еще раз, внимание, для тебя и для Маши и для как это монахов. монахов. Ма... Тоже Маша. Монахов тоже. Значит, для двух Маш и для тебя, в первую очередь. Еще раз повторяю. Уберите зажатость. Они зажаты, они вот сейчас сказать и вот так честь отдавать. Не надо. Наоборот, пусть немножко свободнее и так далее. А то вот буквально она сейчас еще честь. И та, и другая. Понятно? Ты немного их -за, за, это самое. Расслабься. Свободней, свободней. Не надо стоять так. Свободней стань. Стань свободней. Обязательно так не надо держать. Расслабься. Расслабься. Смотри, дальше, встань. Смотри, дай мне. Смотри на меня, встань. сюда. Побалуйся, вот так возьми, так Побалуйся. На. вот так, как я Я взял, побалуйся. А ну ты побалуйся. Побалуйся. Побалуйся, не надо вот так стоять, как ты стоишь, как тебе говорят. Просто побалуйся, потом... Ну, на мяч. Побалуйся, побалуйся. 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 Вот так. Понятно, да? Пусть не, не надо эти вот такие вот все обязательства. Пусть она свободнее все делает. Свободнее. Так. Все. Мэш умеешь? Давай. Это уже не для 7 лет как ей 7, она для 10 лет, она перебивает все есть много вопросов к тому, о чем я говорю, зажатости расслаблено, они затурканы затурканы немного, немножко свободы надо, понимаешь, пусть они побалуются и так далее особенно вторая понятно, да? это принесет пользу 100% и в рисунке движений это принесет пользу. Потому что как бы она у тебя и показывает, что вот она что-то хочет, ну, свободнее сделать это движение, да и все. Понятно? Да. Это самое главное. И повторяю, легкой атлетике это всем говорится. Минимум, миниморум. Это может вредить. Я уже вот почему-то стал думать об этом. Это может вредить закрепощать это разные виды спорта. Все, вопросы есть? Как Нет, Валь, Нет? Значит, девочка хорошая, девочка интересная в плане перспективы. Только нужно работать. Работать в том направлении, которое называется перспективным. Да. Добрый.